Арсений, сколько же у тебя гаджетов? Да, и всем этим гаджетам нужно электричество, чтобы заряжаться. А что такое электричество? Давай позвоним агентам. Дети тут, дети, развивайся, дети тут, дети, развлекайся, дети тут, дети, знания эти, мы спецагенты, несем всей планете. Все понятно. У нас новое задание. Что такое электричество и для чего оно нужно? О, это просто. Электричество – это волшебство для неволшебников. Почти что волшебная палочка. А кто у нас изобрел волшебную палочку? Белла. Привет, Белла. Привет, агенты! Что вы хотели? Расскажи нам об электричестве. Электричество – совокупность явлений, обусловленных существованием, взаимодействием и движением электрических зарядов. Электрический заряд – количество электричества. Это физическая величина, определяющая способность тел быть источником электромагнитных полей и принимать участие в электромагнитном взаимодействии. Задолго до того, как появились какие-либо сведения об электричестве, люди знали о свойствах электрических рыб. Некоторые древние писатели свидетельствовали о парализующем действии электрических разрядов, производимых электрическими самами и электрическими скатами, и знали, что такие разряды могут перемещаться вдоль проводящих объектов. Само слово «электричество» появилось более 2000 лет назад в Древней Греции. Люди заметили, что если потереть янтарь о шерсть, камень начинает притягивать к себе предметы небольшого размера, а янтарь на древнегреческом именовался электрон. Что же это получается? Люди до сих пор сидят и трут кошек янтарем? Нет, конечно! Это были первые шаги. Позже ученые выяснили, что вещества состоят из элементарных частиц – протонов и электронов. Они имеют электрический заряд – протон положительный, электрон отрицательный. Притягиваясь друг к другу, частицы взаимодействуют и образуют атомы разных материй. Протоны расположены в ядре атома, а электроны вращаются вокруг них. Если количество протонов и электронов равно, атом имеет нулевой заряд. Вот, например, у меня есть стеклянная колба, шерстяной бабушкин плед и кусок целлофанового пакета. Теперь берем наш пакет и нарезаем его так, чтобы у нас получилась снежинка или звездочка. Затем берем стеклянную колбу и натираем о шерстяной плед. Вот, видите? Ее подняла сила электричества. Тебя что, током ударило? Настоящий ученый не боится экспериментов. Но это статическое электричество. У него очень слабый заряд. А вот с электричеством, которое повсеместно служит людям, лучше не шутить. И что же было дальше? А дальше ученые выяснили, что атомы могут терять и хватать электроны. И если у одних будет избыток, а у других наоборот, то электроны устремятся туда, где их не хватает. Этот поток и называется электрическим током. А первым смог его использовать Алессандро Вольта. Алессандро Вольта – итальянский физик, химик и физиолог, один из основоположников учения об электричестве. В 1800 году изобрел первую батарею – вольтов столб. С того времени напряжение тока измеряется в вольтах. Вот тут-то прогресс и пошел вперед семимильными шагами. За последующие годы была открыта масса способов получать электричество в промышленных масштабах. Какие, например? ТЭС – тепловая электростанция, ГЭС – гидроэлектростанция, АЭС – атомная электростанция, а также ветряные станции. В основе всех принцип движения. В ТЭС, например,
установлен турбоэлектрогенератор. В центре статичный магнит. Вокруг него вращается ротор. Знакомый принцип? А я знаю, что первую электростанцию построил сам Томас Эдисон. И плату за электричество не брал, пока все не заработало как надо. Эдисон. Томас Эдисон – великий американский изобретатель, создатель фонографа, усовершенствовал телеграф, телефон, киноаппаратуру, разработал один из первых коммерчески успешных вариантов электрической лампы накаливания, которая была доработкой других вариантов. Именно он предложил использовать в начале телефонного разговора слово «алло». В канун 1878 года, выступая с речью, Эдисон сказал: «Мы сделаем электричество настолько дешевым, что только богатые будут жечь свечи». Его станция могла зажечь только 10 тысяч ламп, а современные в несколько тысяч раз больше. А как электричество попадает в дом? Итак, на станции вырабатывается ток. Он по кабелю попадает на распределительную подстанцию. Там трансформаторы поднимают напряжение до 10 тысяч вольт. Ток поступает на понижающую подстанцию, где трансформаторы понижают напряжение до местных стандартов. Например, в России 220 вольт, в Великобритании 230 и так далее. Затем ток бежит в распределительные сети города, а оттуда в каждый дом. А как ток заставляет работать приборы? Вот возьмем обычную лампу. Электроны с огромной скоростью проходят по спирали лампочки. Она нагревается и светится. По тому же принципу работают все электроприборы. Все-таки электричество – это настоящее чудо. Да, но не стоит забывать, что это могучая сила. От удара током человек может и не оправиться. Никогда не суйте пальцы в розетку и не прикасайтесь к оголенным проводам. Да, безопасность важна при обращении с любым волшебством. Дети тут, дети, развивайся, дети тут.